Новая достопримечательность Черногории – самый высокий мост на Балканах. Чем прикрывались Адам и Ева? Пригодится ли детский навык лазить по деревьям? Белградское озеро, темный лес или чем заниматься с детьми в национальных парках? Стоит ли опасаться есть мидии? Сложно ли готовить самому? Приветствуем зрители! Тема выпуска сегодня – «Как я провел лето. Черногорские зарисовки». Жара стояла такая, что в 9 утра уже не хотелось выходить из дома. Отправились в поездку по северу страны. Выезжаем с Будванской ривьеры. 10 утра на побережье. Сколько градусов у нас? 30 градусов. На севере 20. Устали от жары, поедем в прохладу. За столицей Подгорицей путь на север Черногории лежит под мостом Марачица. Это новая достопримечательность всего Балканского полуострова. Не от слова «заморачиваться», а от названия реки, хотя сложностей при его сооружении немало. После завершения стройки это будет самый высокий мост на территории бывшей Югославии. Черногория строит автостраду на Белград. Опирается мост на 5 колонн, максимальная высота которых 161 метр, а вместе с дорожным полотном будет 175. Строительство ведет китайская компания. К слову о лете. Жара такая, что работы, бывает, идут при фонарях в ночную смену. Еще буквально месяц назад видела фотографии, когда пролеты не были соединены у моста. И вот уже близится к завершению. Мост через реку Марача нужен в рамках глобального проекта автомобильной трассы, чтобы сделать Черногорию более доступной, в том числе и для нового, для прогресса. Строить автостраду начали 11 мая 2015 года. К 2024 году, если я не ошибаюсь, должны ее завершить. Пока межгосударственная дорога петляет серпантинами вдоль рек по ущельям. Очень живописная, но никак не скоростная. В недалеком будущем добраться до побережья Монтенегро и из других стран Балканского полуострова и, главное, Сербии можно будет в 2 раза быстрее. Так получается, что когда отправляемся в свободное время исследовать новые места, обнаруживаем заброшенные деревни, а вокруг плодовые деревья. Упаси бог, в чужие огороды не лазим, но если видно, что дерево заброшено, никому этот инжир не нужен, но грех оставить его с плодами. Причем они сами падают, плоды. Смоква или инжир, она же фиговое дерево. Растет даже на самых бедных почвах, хотя у водоемов урожай лучше. Предполагается, что это одна из самых древних культур на Земле. Дерево прям в стене выросло, и на удивление вкусные плоды. Обычно фиговые деревья живут до 60 лет, но в особых случаях и до 300. Именно листьями фигового дерева прикрывали наготу Адам и Ева, исходя из библейских текстов. А у нас с одеждой все в порядке. Собираем плоды на еду. Самый вкусный – это домашний инжир. Растет дома. Прямо внутри, наверное, зала. Все увешанное черным инжиром. А со всех сторон стены. На западе Черногории красивейший Бока-Которский залив. Здесь, защищенные от сильных течений, находятся фермы по выращиванию мидий и устриц. Где еще можно купить свежее? Идем на ферму за мидиями. Живут мидии до 6 лет. Подрастающая особь прикрепляется к камням, скалам, бетону и на этом месте остается навсегда. Добрый день. А как вот цена? 2 евро килограмм за мидию. Такая стоит 1,5 евро. В Черногории берега скалистые или с каменистым грунтом. Это значит, что в отличие от Черноморского побережья, песок здесь не попадает внутрь раковины, и в пищевых мидиях не мешается жемчуг. Песчинка, окутанная мидией для защиты себя перламутром. Когда мидия оказывается без воды, например, в отлив, она плотно сжимает створки и может со своим запасом воды продержаться больше суток. Так что до кухни довезем в лучшем виде. Это моя первая в жизни покупка мидии вне ресторана. Нам даже дали рецепт. Вот тушеные мидии. Сегодня будем готовить. Калашин. Население всего около 10 тысяч. Самый популярный зимний курорт Черногории и расположен на магистральной трассе в Сербию.
Летом привлекает своей тихой провинциальностью. После привала на окраине городка, а правильнее сказать деревеньки Калашино, движемся к машине. Ну чем не наша обычная российская деревня. Старые машинюшки, которые чинят мужики, и ливень. А лошадей покормить дикими яблоками не успели. Вот бы в Приморье сейчас такой ливень. Когда дождь куда идет, чтоб лошадок покормить пойти. Давай, протягивай руку. Тося вместе с папой. Ой, молодец. Ой, молодец, хороший. Давай зайдем в турист-инфо. То здесь что-то можно посмотреть? Белградская гора, здесь озеро Белградская. Вот да, читали, там красивый вид, и природа очень красивая. Зависит, что у вас. Плоды смоква приносит на Средиземном море с августа по ноябрь. Спелый ли плод, видно, когда срываешь. Если течет млечный сок, значит такие, рано собирать. О, молодец, выкрутила? Давай посмотрим. Млечный сок еще не очень спелый, да? От сока, попавшего на кожу, начинаешь чесаться. Лучше для сбора надевать вещи с длинным рукавом. Привыкаем к новым вкусам. Вместо северных яблок и смородины – инжир и ежевика. Железа в смокве больше, чем в яблоках. И только орехи обошли фигу по содержанию калия. Все, что не съедим, положим сушиться на солнце на 3 дня. В сушеном инжире до 50% сахаров. Для разнообразия и варенья. Обязательно добавляем при варке цедру лимона, потому как у инжира аромат отсутствует. А вот и гости на варенье снимают в прямом эфире, а нас видео для Фейсбука. Пока заваривается чай, хотим показать сегодняшнее Вкусное варенье. вкусное варенье, которое сварила Катя. Айдар, не перебила вас, нет? Не, все нормально. Слушайте, попробовала первый раз. Просто соседка посоветовала здесь, да, что нужно просто... Это смоква или инжир по-нашему? Они карамелизируются, Да, получается, они как карамелизировались и прям цельными плодами варенья. Прикольно. Белградская гора. На высоте 1094 метра лежит ледниковое озеро. Желающим покататься по озеру приходится долго ждать очереди. Но вокруг озера есть пешеходная тропа в 3 километра, доступная даже школьникам. Здесь специально сделаны мостки, чтобы к этим растениям никто не спускался и не повреждал их в заповеднике. Оказывается, заповедник в конце 19 века был создан. Это первый заповедник в Европе. Мама, мы если будем стоять, мы так не дойдем. Бук. Некоторым экземплярам более 400 лет, а стволы выше 60 метров. А здесь можно измерить, сколько у вас... Длину рук. Папа, обхват 185 обхват, значит, у ствола, даже больше. Огромные деревья покрыты мхом. Это единственный влажный лес в Европе. Нетронутые флора и фауна, даже бурый медведь в заповедных лесах водится. Каждое дерево по-своему звучит. Аж в 1878 году князь Никола побывал здесь и объявил, что отныне эти территории под его защитой. Рабочие, кто строили мостик, наверное, не догадываются, что это заповедник. Прикольно, в заповеднике охраняют природу, прибивают урны к деревьям гвоздями. А с 1952 года парк Белградская гора получил статус национального. Мастер-класс по приготовлению мидий беру у своей соседки. Новичкам, как вы понимаете, всегда самая приятная работа. А шеф-повар в это время обжарила на оливковом масле чеснок с зеленью. Где-то полбокала. Мидии питаются планктоном и пропускают через себя огромное количество воды. А я все мою. Всасывается при этом не только планктон, но и все вредные вещества, которые есть в воде. Они накапливаются в организме двустворчатой. Известны случаи, когда холерой заражались, употребив мясо мидий. Воды я добавила вот, видишь, По риску вообще. Поэтому очень важно, чтобы вода была чистая там, где добываются ваши мидии. Ферма
где мы были, находится вдали от населенных пунктов. Где сами 3-4 минуты они готовы. Питательная ценность моллюска почти 10% белка, обилие витаминов, минеральных солей, микроэлементов, особенно меди, столь необходимой для кроветворения. Створки открылись. Готово. На этом наш выпуск завершен. Смотрите нас. Всего вам самого доброго. Если что-то полезное увидели, ставьте лайки, пожалуйста. Нам это поможет. Всего хорошего.